особенно те места, где какая-то пятка или Не, она хорошо горит. Ну, сейчас вонять будет. Порежу. Ты знаешь, как хорошо горит? Мам, ты снимаешь? Да. Растаешь, как это... Какая там сказка была? Снегурочка? Да. Снегурочка? Когда дед с бабкой себе дочку слепили? Да. Тебе другое, А да? смотри, я в глубину туда. Да, Могу это руку дед с бабкой засунуть. слепили себе эту Дочку из снега. из снега, она потом весной растаяла. Котя. Не весной, она прыгала с подружками вот через такой костер. Да, да. Даже летом. Ян. Всё, подожди.